Начинаем наше вязание с кольцами гуруми или скользящей петли. Делаем накид на 2 пальчика, еще один оборот. Между двумя ниточками заводим крючок, вытаскиваем ниточку и снимаем с пальчиков. Закрепляемся одной воздушной. Вытягиваем нитку примерно на сантиметр. Делаем накид и теперь в колечко вытаскиваем. Раз, петля, накид, 2, накид, 3, накид, 4. 4 петельки. Провязываем все петли вместе, закрываем вершинку. Теперь сразу переходим к вязанию следующего такого же элемента. Делаем накид, вытаскиваем раз, накид, 2, накид, 3, накид, 4. Провязываем все петли вместе, закрываем. Вот у нас получилось 2 пышных столбика. Делаем накид, вытаскиваем раз, 2, 3, 4. Точно так же провязываем вместе, закрываем. Вот у нас 3 пышных столбика, а должно быть 12, то есть нам нужно с вами провязать еще 9. Итак, вот мы провязали с вами 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 пышных столбиков. Затягиваем хорошенько наше колечко. И теперь в вершинку первого пышного столбика соединительной присоединяемся. 1 воздушная, обрезаем ниточку. И теперь нам нужно по такому же принципу связать еще одно вот такое вот колечко. То есть точно так же, как вязали это. Итак, вот одна половинка, вот вторая я провязала. Теперь здесь мы с вами не обрезаем ниточку, потому что сейчас будем соединять наши вот эти вот 2 половинки. Мы их вот так вот друг к другу присоединяем. Берем нашу рабочую нить и находим здесь вот петельку под 2 стеночки и здесь 2 стеночки на второй половинке, и соединительной, ой, точнее столбиком без накида соединяемся. Столбик без накида. Находим следующую петельку здесь и следующую петельку здесь. И точно так же столбик без накида. И вот таким образом мы с вами соединяем наши 2 вот эти вот половинки до конца ряда. Здесь петельки могут где-то путаться, где-то вытягиваться лишние, поэтому контролируйте это, не пропуская ни одной петли. Все, соединяемся так вот по кругу, пока не дойдем до конца ряда. Все, у нас получилась вот такая вот пышная конфетка. Мы с вами провязываем вот последнюю, теперь вот мы провязали последний столбик, теперь соединительную провяжем в первую петельку нашу, 1 воздушную, обрезаем ниточку и берем новый цвет. Итак, берем новый цвет, провязываем 1 воздушную петлю и хорошенько ее затягиваем таким вот узелочком. Теперь находим с вами, без разницы, любую петельку. Под 2 стеночки петли заводим крючок, вытаскиваем ниточку и протягиваем через нашу петельку. Теперь набираем 3 воздушные петли. 1, 2, 3. Дальше делаем накид и в следующую петлю, из следующей петельки будем вытягивать длинные петли на высоту наших вот этих 3 воздушных. Смотрите, количество петель зависит от толщины пряжи. Я буду вытягивать 7 или 8. Сейчас посмотрю. Первую петельку вытянула. Дальше вторую, третью, четвертую, пятую, шестую, седьмую. Ну, давайте попробуем еще 8. Вот так вот, чтобы у нас эти лепестки были пышные. Теперь провязываем все петли и закрываем. 3 воздушные. И в следующую петлю вяжем столбик без накида.
Все, повторяем 3 воздушные петли. И в следующую петельку делаем накид и вытягиваем столько же петелек, сколько из предыдущего. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Все петли провязываем вместе, закрываем, 3 воздушные. Следующую петлю вяжем столбик без накида. Вот таким образом мы с вами провязываем по кругу до конца ряда, точно так же, как вязали эти лепестки. Итак, вот мы с вами провязали до конца ряда. Всего у нас должно получиться 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 лепесточков. Провязываем последние 3 воздушные в этом ряду. И вот в первый столбик, вот откуда у нас начиналось вязание, вяжем здесь столбик без накида. Теперь смотрите, нам осталось провязать последний ряд, как бы окантовку. Она очень простая. Набираем с вами 3 воздушные петли. Теперь находим вот вершинку нашего лепестка. В эту вершинку вяжем столбик без накида. Дальше провязываем 3 лепестка, вернее 3 воздушные. И находим вот эту вот петлю, в которую мы с вами вязали. Вот сюда. То есть сюда вот у нас вязался пышный столбик, а в следующем мы вязали столбик без накида. Вот сюда мы вкалываем крючок в желтую петлю и соединительной присоединяемся. И продолжаем. 3 воздушные петли. В вершинку следующего лепестка вяжем столбик без накида. 3 воздушные петли. И теперь вот сюда вот в желтую петлю, туда, куда вязали столбик без накида в предыдущем ряду, мы вяжем соединительную. Давайте сейчас сразу провяжем, чтобы у нас было крепление к брелку. Вернее, присоединим наше крепление. Набираем 3 воздушные петли. Теперь беру крючок поменьше, потому что у меня не влезет в колечко. Завожу крючок в вершинку. Колечко надеваю, вернее нашу цепочку. Вот так вот протаскиваю, провязываю столбик без накида. Все, прикрепили. Меняю крючок назад и продолжаю. Вяжу 3 воздушные, теперь соединительная между лепестками. То есть мы с вами повторяем вот таким образом вязание. У нас получается, что столбик без накида мы вяжем в вершинку, а соединительный столбик между лепестками. Колечко мы с вами уже закрепили, если вы вяжете брелок, а не просто цветочек для украшения чего-либо. Провязываем так по кругу до конца ряда. Все, провязали мы последнюю соединительную вот сюда в желтый столбик, в желтую петельку. Наверх мы уже сюда не поднимаемся на цветок, мы просто провязываем с вами одну воздушную и обрезаем ниточку. И теперь нам нужно с вами вот так вот эти лепесточки, вот так вот на лицевую сторону, как бы выпятить. Все. И вот такой вот интересный брелочек у нас с вами получился. Но при желании это может быть не только брелок, это будет прекрасное украшение, не знаю, для шапки, для кардигана, для сумки, да в принципе для чего хотите. Очень простой и красивый эффектный цветочек, брелочек, тут уже на ваш вкус. На этом мой мастер-класс сегодня подошел к концу. Если он вам понравился, тогда поставьте, пожалуйста, лайк, напишите комментарий и не забудьте подписаться на канал, если вы этого еще не сделали. Ну а я с вами прощаюсь. До новых встреч. Пока-пока.